Он зазвездилась, да? I don't know what you're talking about. С Людкой сейчас будем коктейльчики мутить. I'm gonna be a good wife and take coffee for my husband. Oh my god, Гарри Поттер. Вот так раз таки для Оскара. Да подача у меня нормально с моим ростом. Ты чё, дура? Я чуть подусала, но... Чин-чин. Cheers. That's the most luxury swing. Begin. Ciao, cacao, guys. Middle East swing is here, and right now we're in Abu Dhabi. How I already said last year, this swing is luxury, especially the hotels, especially here in Abu Dhabi. So what? Don't forget to like, subscribe, and share. No more words. Let's just start. New cards, new deck, new life. King of Cups, he comes up right. Always, all days, all nights, sing do I do I do. We're here again, Middle East. Я не знаю почему, но вот эти перелеты, вот Доха, Дубай, Абу-Даби, вот по 6 часов, а почему-то мне ощущается дольше, чем перелет вот до Мельбурна, например. Потому что в экономике. We're currently in Abu Dhabi. It's 8 o'clock. We're going now to the hotel. It took us literally 20 minutes to get out of the plane and to grab our bags and be ready to go. Let's the most luxury swing begin. Hello, Daria. Daria. Надели кукусонку капюсон, крыс капюсон, он с мясом. Кукусон, кукусон, он приятен, он с мясом. Он малый сон, кукусон. Кто в серединку? I don't think it's gonna be problems. They have it's enough courts. For 32 draw, they have enough. Вов, у тебя мой телефон? У тебя мой телефон? Вов, у тебя же мой телефон? Я правильно тебя понимаю? У тебя мой телефон? Украл телефон. Я тебе сколько раз говорил, не крадить узи веси. Не нужно этого делать. Каждый раз забирать. Каждый раз. Сладкий мой. Кто сладкий? Ой, слядьки мои. Закатываемся, что ли? Фак. Заходим. Так. У нас тут наше патио. Надеюсь, к нам зайдет эта кошечка, как в прошлом году. О. Там бич, пляж который. Солнце, no, don't have sun here, so dark here gonna be, but we have a patio and my dirty hair. I have to put cap again, but okay. Beach, now you cannot see, Mrs. Gavrilova, no, Mrs. Gavrilova. Was swimming there today.
here. This is the only tournament where I feel like, you know, on vacation. I mean, the atmosphere here is like on vacation. Vacation. Like walk. Also in Dubai, it's a bit chill. No, because this is like a resort, you know? Because in Dubai, it's in the middle of like nowhere, right? And here, this is beach. They have a lot of pools. Yeah, that's why Starbucks. Starbucks they have everywhere. But yeah, just the feeling. I remember last year I came here and it was like, this is tennis tournament or what? Yeah, and it was my like one of the first tournaments, so I was impressed. Luhari. Very Luhari. Откровенными, вся полезная еда — это отстой, честно. Кто хоть раз сидел на диете, поаплодируйте. Да, я знаю, что я жалуюсь, я сама уже задолбалась жаловаться, если честно. Вообще, я в последнее время всем недовольна, правда. На всех вокруг бухчу, меня все бесят, все меня раздражают. We are waiting for our bird. Yeah? No. I'm okay without this bird. Every time we're coming to Middle East, it's cucumber. And hummus. Hummus time. And olives. No, for me this is like Middle East sweets. We have here pool, we have beach, everything. And Daisy sitting behind us. Deji talking bullshit, you know. My favorite doubles tennis player. Her and Demi, but they split. So sad. Talking about you, by the way. Cheers! It's a mimosa. Don't lie. Maybe no, for sure. Какой из трех турниров твой любимый? Будабидоха Дубай. Будабидоха Дубай. Я, кстати, плохо помню Доху. Я помню Дубай. Мне нравится Дубай. А в Абу-Даби меня прикалывает вот именно отель. Что я уже сказала, приходишь тут как на этот самый. Вот особенно на завтрак, на отдых. Но не то, что он меня прикалывает в плане какого-то стиля дизайна. Я не очень люблю такой прям восточный. Но в целом... А роскошь восточная? Восточная роскошь. Ну вот Саня прибыла в восторге. Нет, мне тоже нравится восточная роскошь. Шок-контент! Просто вымираю! Вобуда идет! Вы не представляете! Дождь! Я клянусь, я воочию здесь дождь никогда не видел. Что скажете? А ты уложилась. Говорят, что здесь дождь искусственно вызывают, когда надо. И вот они решили... Ему позвонили, алло. И вот они решили, именно когда начался турнир, ехать. Он еще и начался. Игроки-то приехали? Приехали. И они, знаешь, чутка перестарались, потому что сегодня утром был гром, гроза, молния просто. Они такие... Вот. Чтобы вы не подумали, что обманываем, правда, дождь. Нет, это...
Это Гаврилова стоит поливать верхнего этажа. Даша, хватит тебе. Даша. Дождь прошел. Прошла и грусть. Кстати, все еще бомбит это гром. Гром гремит. Да, трясется. Ох, на кольца. Нам в прошлом году сюда на террасочку котик заглядывал. Да. Но сейчас дождь, он, наверное, где-то прятается. Она могла бы прятаться у нас на террасе. Конечно. Мне еще вот этот восточный свинг, это то время, когда ты просто наедаешься хумуса с оливками и огурчиками. Так, ну, оливками я объедаюсь и так. Всегда, да. Это но хумус? Это мой must have, окей? Okay? Хумус, да. Ну, потому что я не знаю почему, но нигде нет такого хумуса. Он здесь самый вкусный. Вот в арабских странах самый вкусный хумус. И все. Он неплох. Шикарен. Просто идеальная консистенция, структура. Вкус. Вкус. Баланс. Есть одна проблемка потом, но... Главное не переусердствовать. О которой я тебе сообщила, когда было уже поздно. Главное не переусердствовать с хумусом. Главное не переухер. Словать. Значит так, story begins. So we arrived yesterday evening and today I have practice at 12, so we needed to book a car, shuttle, transport. So they didn't have enough cars. So we were supposed to take a shuttle. The problem here is that shuttle is every hour. So, and it's a problem for everyone. Because if you have practice, for example, like me at 12, to go 11 is a bit tight, and to go at 10, it's way too early. So, yeah, a little problem. But they say from tomorrow they're gonna have shuttles every 30 minutes. And right now, welcome. Hello. Дождливая погода нынче в Эмиратах. Катаклизмы какие-то. А помягче не было места? Ну. Oh, yes. Good. How are you? You bring the cold? My friend. Como estai? Como estai? Va bene. Va bene. Va bene. Va bene. She hates my Italian so bad that she. No, look. I'm making it to the vlog again. Oh my if you God, want. I'm gonna be so famous. I felt jealous, you know, everybody was on it. I'm like, they're coming to me. You were one of the first ones. Yeah, but after you forgot about me, no more, because not your friend. You're a superstar, so now I have to go through agent. Yeah. Should you I know? Negotiate a fee? Fee? Yes. How are you? Like this. All good. All good. So it's raining in Abu Dhabi. I was here for 2 days. Well, it's beautiful weather, and Dash came, and for some reason there would start raining. I don't know. Can you explain? I wanted you to explain what's going on, because in the past 5 or 6 years I never witnessed a single drop. And now it's raining so hard, I'm shocked. I have no idea. I mean, I was here for the past 2 days and yeah, I but was is really... the city ready for this? Yes, yes. It's just like, you know, to welcome you. It's to welcome you to the city, to this beautiful city. So I'm not getting city. Used to the court, to the balls? No, we don't want you to practice, so I have more chances to win the tournament. Exactly. Now I know. I told them, like... Now I know who stimulated the rain, actually. I don't know what you're talking about. No. Oh, I'm gonna be a good wife and take coffee for my husband. And someone is bothering us, if you can see. Some people like... Show me the way to success. To the gym. Here's the way. Thank you. And so, what's the meaning of victory? Victory is when you leave the trophy at the end of this week. That's victory. That was pretty simple. Daria, it's not your answer. Fuck. I'm the only one that's...
Are we going to the gym? Yeah. To be on the way to victory, right? Yes. Let's go. Success. Поменьше это будет? Нет. Они у тебя смотреть на складку. Ну что? На складке, значит, надо меньше размера. Это пообтягивать. А так ничего не обтягивает. Короче, все, да, и как не нравился мой стиль, так и не нравится, и как не понравится. Нет, это беркенштоки с носками, вот это за. Надо поменьше спасать. Чего ты нервничаешь? А потом тебя шея падет. Ветер просто. Ты знаешь, он не такой, что в одну сторону, а он где-то в воронке, вот так вот. Вообще непонятно, как мяч полетит. Чудо. Мокрый корт. Опасно играть. Грибной дождик пошел. Солнце вместе. Воды корт называют. A bit of cardio at the end of the day.
it's coffee time. So I found this place actually last year and I even filmed it, but then I thought that I wouldn't add this coffee part into our vlog because I thought it's more about tennis, and now I see that it's not like that because our vlog is a bit bigger than just a tennis. So here we are. This coffee shop is like a calm oasis, you know, really nice, white, bright interior, straw umbrellas, and you get the feeling that you are somewhere in Hawaii, you know, somewhere on the beach. So it's really nice. Also, they have their own merch with some tail of whale or dolphin or some fish, doesn't matter. This is really cool. They have a lot of stuff in the coffee shop they sell, and they also have so cool coffee cups, really unique and modern and creative. They have, you know, this is for the cup with the tail, how I said. I love it so much. I'm not sure about the stickers. Maybe they have it. But anyway, food is really good here. Last time I tried dessert, it was some vegan donut and it was good with the coffee. And this time I'm trying avocado toast with some feta cheese on top. And this is also very delicious. So yes, for sure you can find a really nice coffee shop with quality coffee with the good food here in Abu Dhabi. Maybe it's not so easy like in Australia because they have like 2,000 coffee shops around the town. Here is not so many, but anyway, they have nice and cool and modern places. I recommend. Матроськин. Как твой день? Хорошо, тренировалась. Там ветер пипец. Я смотрела Дашку. Дашка не смогла. Ветер, да. Но меньше, чем вчера. А ты и как? И холодно. А ты как? Я помню, в том году было жарко прям. А в этом, да. А в этом я иду такая... Очень ветрено в этом году. Очень ветрено. И дожди почему-то. Сегодня чуть-чуть капало, кстати. Ну, чуть-чуть. Как сходила в мечеть. Хорошо снимала, она красивая, большая, белая. И народу как бы много, но из-за того, что территория очень большая, ну, нормально. То есть там вот этот сам центр, uh-huh. Туда людей не пускают, вот эта вот площадь. Сегодня в кино идем. На котенка. Я не помню, кстати, название. Котенок. Котенок. Котенок в рюкзаке. Да, котенок в рюкзаке. Да. Котик не заходит в этот раз. Молоди, вообще ни одного котика не видела. Ни одного котика не видела. Он сейчас встретил, у меня там съемка какая-то. А, ну, конечно, он тут легенда. У нее вообще-то была уже съемка. Вообще-то... Вообще-то была уже съемка. Он. Экспресс-съемка. Экспресс. Лучшая вообще. Она большим не может и мечтать. Юля сегодня играет квал. Она приехала сегодня. Она сегодня приехала, я ее видела, говорю, Юля, ну что ты как? Она говорит, да, блядь, только приехала. Реально? Да. Сколько она приехала? Потому что она уже утром, играет. Утром она приехала. С корабля на бал. Да, размялась. И... Я хочу бульдозку. Я хочу бульдозку. Халюма. Халюма, пожалуйста, сделайте так, чтобы у нас была бульдозка. Так, важное объявление. Важное объявление. Very important message. Плиз, пожалуйста. Мы очень рады, что людям нравится наш влог. We are so happy that people like our vlog. But, но. Мы также очень хотим, чтобы и зверушкам было приятно смотреть наш влог. We also want animals to enjoy our vlog. So, то есть... Пожалуйста, те, у кого есть зверушки, показывайте им, пожалуйста, наш влог и присылайте, скидывайте фотографии в Твиттер или куда-нибудь, или в Инстаграм нам в Директ, как ваши зверушки, кошечки, собачки, бульдожки,
птички, змейки смотрят наш влог, нам будет очень приятно, и мы сделаем какой-нибудь, может быть, интеракшн. So, if any of your animals, dogs, cats, birds, snakes, whatever, if you have them, please introduce our vlog to them, because we also want animals to enjoy our vlog, and send us the pictures to the direct messages, so we can post on Twitter, so that we can see and make some interaction in the future. Thank you very much. Всем спасибо за внимание. Спасибо. Да, очень ждем. Пожалуйста. Я пока. Выдался свободный вечерок. Мы идем в кинотеатр с Бувой. Я не помню, как котенка. Идем на котенка. Да, там еще Дуалип снимается. Вот. Название чего-то. Но идем на котенка в рюкзаке. На котенка. А еще мы ходили на «Бедные несчастные». Я интересное вообще, кино. Я его посмотрела два раза. А фильм этот снял режиссер, который снял «Фаворитку». Вот. А, ну понятно, тогда в чем дело. Да. И у него достаточно много номинаций там на «Оскар», и есть большие шансы также получить много. Ну, я не расстроюсь, награду. Если Эмма Стоун получит награду. Да, я надеюсь, что Эмма Стоун получит награду. Вообще, фильм, он очень странный, но прикольный. Очень странный. Но прикольный. Он снят по книге. Если смотреть глобально, там затрагивается та же проблема, что и в «Барби». Ну, типа... Да, ну да. Да, что... Да. Согласна. Феминизм. Ну да, и что, типа... Женское тело, это ее тело, и ей само решает, что с ним делать. Но если еще посмотреть с другой стороны, то там также затрагивается тема, ну не то что тема, а вообще вот разграничивают ее детство, где она совсем ребенок, и когда начинает взрослеть, то есть сначала показано все в черном-белом, и потом, когда она как бы уезжает из дома, все показано в ярких красках. Это тогда, когда она начинает открывать мир, познавать жизнь, там, раскрывать свою сексуальность. И показано то, типа, как вообще восприятие ее мира меняется по ходу того, как она взрослеет. Ну, взрослеет, да, она. Именно головой. Потому что телом-то она взрослая была. Да. Ну, короче, она оторва. В итоге освобождается от каких-то социальных вот этих оков. Вот. Социальных оков. В общем, кино прикольное. Надеюсь, что Эмма Стоун получит Оскар. Очень странное. Ну, оно очень странное. Оно вот как раз-таки для Оскара. Мне понравилось, знаешь что? Мне понравилось, что получается эта девушка покончила жизнь самоубийством, будучи беременной. И у чувака же стало, он мог ее оживить. Но. Кого я? Да, да. И, но он. Она сделала свой выбор. Не могу, типа, здесь ничего поменять. Но, он типа. Сказал, ребенком, что не могу лишить ее этого выбора. С ребенком другая, он ничего не решал. Поэтому он дал ребенку, да. как по сути, дал ребенку второй шанс. Ну да, и глобально вообще глобальный смысл фильма — отстаньте от женщин. Они сами будут решать, что им делать с гендером. Да. Шуля написала, проиграл. Вообще кинотеатр топ. Новый, классный. Вот эти вот места стоят 55 дирхам один. То есть где-то $14. И ну, вообще, это кресло прям. Да, так прикол в том, что который за 45, это 10 там долларов. Они почти такие же. Я только не уверена, что они сильно откидываются, но места прям суперские. Да, мне вообще.
Вообще в Эмиратах кинотеатры очень классные. В Дубае я была несколько раз там. А вообще в Дубае есть кинотеатр, где... Забыл, как называется, не помню. Там экраны на три стены, получается, перед тобой и по бокам. Я там покемона смотрела, Пикачу. И там, то есть, не весь фильм показывается на стенках, а некоторые сцены, они то есть, там постоянно идет какая-то картинка, но фоновая, а иногда персонажи прям перескакивают вот на стены. Прикольно. Да. Особенно, когда такие удобные кресла. Короче, я считаю, это хорошая цена за такой уровень. Вот. Сколько стоило попкорн, мохито не помню. Не, ну да, нормально. О, прикольно. Всем привет. Короче, кино очень смешное. Мне очень понравилось. Честно, да. Мне понравилось больше, чем Poor Things. Ну, это разное вообще. Мне это такая шпионская комедия. Классная, типа. Вообще супер. Мне да, очень веселая. Понравилось, веселая. Да, так что идите, посмотрите. Котик там! Котик спас мир! Без него бы вообще ничего не было. Конечно. Не хватало бульдожки спасателя мира. Да. Ну, вот. В общем, так вот. Было классно. Да. Вот, советую. А мы идем Гаврилову утешать ее. Потому что Даське болит. Бедрышко. Что мы делаем, Даш? Я хочу посмотреть, какая у тебя хватка по сравнению со мной. Потом я нарисую свою, и ты офигеешь, наверное. А что ты нарисовала и что это? Ну, где-то я по твоей. Ну, просто у тебя, у нас руки еще разные. Труселя тут? А, у тебя открытая она? Вообще, плоские абсолютно. Иногда кручу кисточку. То у тебя даже вот это, потому что у меня, блин, как будто я играю одноручный бэкхенд, а тут как будто я играю одноручный форхенд. А есть форхенды не одноручные? Ну да. У меня бардачок тут. Бардачок в машине. Так, сейчас я тебе нарисую. Рисуй. Обязательно вот такая дуга. Ну вот это еще раз. А почему ты стала без приставки подавать? А. Не знаю. Проснулась утром и решила. Нет, потому что я не... Я этой ногой не... Перестала двигаться. Перестала отталкиваться. Тебе не нравится? Ну, я не знаю. Ну, я раньше очень давно подавала без приставки. А потом поняла, что с приставкой у меня просто больше толчок получается. Да подача мне нормально с моим ростом, блин. Ну, особенно, когда я подбрасываю вот так вот вперед. Какой рукой больше чувствуешь? Ты какой рукой больше играешь, правой или левой? Могу и тут левую больше. Но ты не сможешь вот так вот одной рукой. Нет, одной рукой я этой хваткой не могу играть. Ну вот, а я могу. Куда? Тебя. Ты что, дура? На подушку. Подушку? Ты что, дура? А, ну я в зеркало так играю. Так, куда там тебе? Ладно, туда. Место. Мне в стену. Это мое законное место. Вот это вот. Второй ряд, вот справа, сумка вот там, на первом слева. А у меня нет законного места, я очень спонтанно сажусь. Знаешь, так взбалмошно. Взбалмошно. Ну классный, но я говорю, котик спас мир, и это было очевидно с самого начала. Я только глянула на всех героев, которые присутствовали в картине, и сразу поняла, что котик – это главный герой, который спасет всех вот этих. Как он нападал на всех? Он просто так летел и раздирал. Это суперсила котиков.
победим потенциальных оппонентов. Здесь вот это покрытие, оно каким-то образом делает так, что на корте температура на 30% меньше, чем на трибуне, например. То есть кроссовки не горят. Наверное. Дарья, в чем смысл победы, скажи, пожалуйста? Дарья, в чем смысл победы? Нет вообще смысла выигрывать. Бороться тоже нет смысла. Вот есть смысл в тофу. Это такая вкусная икра была. О май гад. Ты черную икру люблю. Любишь? Пипец вкусно. Ну блин. А ты Дон Периньон пила там? Нет, я же не пью. Ну теперь мы видела, какой я портил такой. А ты попросила было... больше? Или но они меня спросили, хочешь еще? Я сказала, да. Потом я съела еще раз, они говорят, хочешь еще? Но я уже просто бы, если я еще съела бы, я бы не любила бы больше черную икру. Сегодня первый день, когда более-менее солнечно, то есть на солнце прям жарко, хоть температура 22 градуса. Как тебе такие изменения? Очень ветрено, как было, так и осталось. Стало жарко. Жарко и ветрено, спасибо. Потренировалась, уже завтра играю, мне уже сообщили, что tomorrow I play. Тебе вот как больше нравится? Допустим, ну, ты приезжаешь на турнир, если заранее, то тебе нравится больше играть в понедельник или вторник? Ну, если заранее, то все равно. Ну, пофиг, когда поставят. А когда с турнира на турнир, и там мало времени, конечно, хочется чуть-чуть побольше. Времени на адаптацию. Тебе вот как бы нравилось? Играть в понедельник, кататься в понедельник или во вторник? Мы начинали в среду или в четверг. А, потому что у вас бай первый круг. Ну, мы приезжали обычно, то есть если это где-то недалеко лететь, где-то за 2 дня мы приезжали. То есть мы день прилета, а мы обычно в этот день не катались, мы просто ну, после перелета восстанавливались, могли чуть-чуть потянуться. Вот. На следующий день мы типа раскатывались, там все дела, и на следующий день, через 2 дня выступали. Ну, какие-то филитоны. В смысле? What do you mean? Филитоны. Тема филит. Какой дисциплины, самоотдача. Дурак. Шучу. Но если у нас соревнования было где-то в Японии или в Америке, вот Нина Михайловна, она часто делала сбор перед этим там соревнованием, турниром. То есть мы приезжали там, я не знаю, 3 недели, чтобы адаптироваться и все дела. Как было на чемпионате мира в Японии, у нас ну и короткое, и произвольное, парники начинали очень рано, то есть там что-то, блин, в 9 утра уже начинали катать, то есть тренировки, я там не знаю, блин, 6-5 утра. И, типа, надо было адаптироваться, поэтому где-то 3 недели до этого я засыпала в 8 вечера, просыпалась там в 4. А вот так я жила 3 недели. И так попроще, потому что особенно в парном катании, да вообще в целом кататься рано утром очень сложно, потому что очень... Играть тоже. Играть тоже, но у нас еще очень такой координационные и силовые элементы. И это очень сложно. Ну, во-первых, это опасно. Особенно, знаешь, там подкрутки, выброс, очень большой риск получить травму, когда ты там рано утром катаешься, еще знаешь, такое. Да. Поэтому Нина Михайловна, она была всегда очень против этого. И она все время ругалась, типа, там, с организаторами, почему так рано ставят парников, там, допустим, они танцоров, потому что у парников очень, ну, высокий риск получить травму. Я согласен. Но вы располагаете такой возможностью приехать за 3 недели куда-нибудь. Ну да. Если далеко адаптироваться. Сегодня Players Party. Мне выпала честь мешакать моктейли. Здесь моктейли, скорее всего, будут. Посмотрим. Вот. Насколько ты хороший бармен.
Я уже... С Людкой сейчас будем коктейльчики мутить. You should Google, teach her what is Caipirinha. Yeah. Go to vacations to Brazil and then... Ah, okay. You understand. The whole one. I thought you were saying to start. I know, it's too much pressure. Slow down, I'm playing tomorrow. Просто недостаточно прохладно сейчас. Bit of magic. Oh my god, Гарри Поттер. Was it good? 20 from 10. Okay. Was the most fair review? Yeah. The- Евдокия. Розмарин. Чин-чин. Cheers. Курочки. Good, good. Розмарин, вишня. Как матч? Мне эти слайсы сегодня снится будут. Что ты меня снимаешь? Смешно. Это, смешно. Конечно, была игра на выживание. Ты выдела все из себя. Голодные игры. Понравилось. 41 winner, как тебе? Очень понравилось. 41 winner, 35 ошибок. Считая двойные. То есть, если не считать двойные, 31. Винер 41, 401, 41. И из них 4 эйса. Это был не один как бы из самых длинных твоих матчей, но один из самых интригующих. Интригующих, да? Но на первом месте все еще Ленка Монреаль. Ну да. То не перебить ничем. Да. Что предыстория. Что история. Да. Хорошо, что завтра не играю. Да. Спим. Завтра тренировка в 2. Поедем в час. Ой, кстати, выспимся. И покусим. Ланти. И вибранти. Знаете? Пишите, как вам выпуск из Абу-Даби. Какой понравился больше, в прошлом году
Или в этом. Да, если вы хотите больше информации там о отеле, о всей вот этой инфраструктуре внешней, тоже смотрите прошлогодний выпуск, потому что там то же самое. Больше. Нет, ну там я прямо рассказывала, а в этот раз нет. Да, и ничего не поменялось. Тут то же самое в этом году абсолютно. Дорогие. Хорошо. А это куда? Влог. А. Рекламируем влог. Сегодня матч был попроще, конечно. Но в плане побыстрее. Но все равно сегодня сложно было. Сегодня были другие условия совсем. Ветер был. Солнце, очень ветрено. Вчера у меня небольшой произошел конфуз. У меня был начальный приступ мигрени, но мы ее... купировали. Мы ее быстро. Купировали, как бульдозку. Да. Вот. Но все равно так вот сегодня я себя чувствую, но не прям на 100%. Ну хорошо не, что никак в этом, блин. Нет, там вообще жизнь была. В Джинзу, ну, до турнира вообще жизнь. Вот, поэтому вообще рада, как с этим справилась. И вот влог прорекламировали. Да. Везде меня спрашивают теперь. Популярность. Да. Влог? Я уже сделала правила. Ты уже первую часть, ну, маленький трейлер, типа на 30 секунд. Класс. Сидели там. У нас теперь Бова, бизнес Бова. Бизнес Бова, сижу, дела обсуждаю. Я сейчас пойду по трению. И когда у тебя будет психолог? А, ну это в 7. Да, я пойду в зал. Через полтора часа, а пока со мной. А пока монтаж. Я шиномонтаж. Пока я соскучился, как бы, если чего. Thank you.
So yesterday Dasha played unbelievable match here with Beatrice and Hadetmaya. She's very powerful player. She's fighter, so she fight for every point. That's why it was a really tough match. But Dasha did great, unbelievable, amazing job, and I'm so proud of her. Not only yesterday, but every day. But now I will tell you one joke, like big, big joke. So today Dasha is playing finals here in Abu Dhabi, and tomorrow she's playing first round in Doha. So we came here to the courts with our baggage today, and after the match we're straight away going to the airport because we have our flight at 10:30 p.m. So the match will start here at 5 p.m. if there is not going to be rain delay, because it's raining time to time. And yeah, at 10:30 we have flight. So we will be in Doha, I don't know, at 12, at the hotel at 1 at night. And yeah, and tomorrow Dasha is playing first round there. And from four semi-finalists here, only Lena Rybakina, she has bye, so she's playing Tuesday, and everyone else are playing Monday, so tomorrow, because the tournament in Doha started today, when other players like play finals here. That's a fucking joke. So what I can say, first time in my life I see this like huge trouble in organization, in tournament schedule. I never see it before. This is just it's a fucking joke. It's a bullshit, really. I'm sorry, but this is insane. I'm done. Ну что, вот финал. Мы сейчас поедем в аэропорт, в Доху. И завтра у меня уже матч против Настюшки Павса. Вот, была хорошая неделя, позитивная. Сегодня не получилось. Ильяна очень классно сыграла, и я чуть подустала, но... В целом, хорошая неделя. Много чего позитивного можно из нее вынести. Кубок красивый, мне нравится. Что еще? На этой неделе я проигравшая. А вот победители. Победители конкурса. Вот, этот победитель получает ракетку. Здесь у нас полотенце и бутылочка. Поздравляю. Ну и что, а мы увидимся в Дохе уже совсем-совсем скоро. New cards, new deck, new life. King of cups, he comes up right. Always, all days, all nights. Sing, do I, do I, do I.